Я выбросила 30 тысяч на отбеливание зубов. И только потом узнала, что есть паста, которая делает абсолютно то же самое, только на постоянной основе. Название скажу в конце. После отбеливания стоматолог сказал, что обычная паста делается эмалью. Она работает как наждак. Счищает налет, но и оставляет микроцарапины. В них моментально забивается кофе, чай, и зубы становятся тускнее. И это получается какой-то замкнутый круг. А паста, которой я пользуюсь сейчас, технология микровосстановления. Она создает такую защиту, что поверхность зуба становится идеально гладкой. И краситель просто ни за что не зацепится. А паста называется BioRepair.